Я сосредоточен на своих целях и двигаюсь к успеху. Мои мысли наполнены позитивом и верой в лучшее. Мои мысли наполнены позитивом и верой в лучшее. С каждым днем я все ближе к осуществлению своей мечты. Я вижу возможности, уверенно иду к цели. Меня вдохновляют мои прошлые победы. Я уверенно иду к своим целям шаг за шагом. Мое внимание сосредоточено на решениях. Я запрограммирован на успех. Сегодня я сделаю еще один шаг на пути к мечте. Мои мысли полны энтузиазма и предвкушения побед. Я верю, что заслуживаю быть успешным. Я принимаю правильные решения, которые приближают меня к цели. С каждым днем мои навыки становятся все лучше и лучше. Я учусь на своих ошибках и становлюсь мудрее, смелее и увереннее в себе. Я с энтузиазмом иду навстречу новым возможностям. Мое стремление к успеху вдохновляет меня каждый день. Я заслуживаю всего самого лучшего в этой жизни. Мой позитивный настрой притягивает успех. Я окружаю себя позитивными и успешными людьми. Сегодня будет еще один замечательный день на пути к победе. То я вспоминаю мою первую победу в моем списке. Это придает мне сил. Я это смог, и поэтому смогу снова. Я вдохновляюсь своими прошлыми успехами. Это факт. Я смог раньше и смогу снова. Я сосредоточен на своих достижениях. Я уже добивался успеха и буду повторять свои победы. В моей памяти живы те моменты, когда я праздновал свои достижения. Эти воспоминания вдохновляют меня. Мои прошлые успехи — это доказательство того, что я могу преуспеть снова. Я верю в свои силы. Когда я вспоминаю мою вторую победу в моем списке, как отмечал свои победы, меня переполняет уверенность. Я знаю, я смогу это повторить. Мои прошлые достижения вдохновляют меня на новые свершения. У меня все получится.
Я черпаю вдохновение в своих прошлых победах. Они доказывают, я умею побеждать. Вспоминая минуты триумфа, я понимаю, мои успехи не случайность. Я создан для побед. Мои прошлые удачи придают мне силы идти дальше. Я знаю, каково это – побеждать. Мой ум готов замечать и ценить даже маленькие победы по жизни. Я выбираю сосредотачиваться на том, что приносит мне радость и гордость. Мое внимание устремлено к собственным талантам, успехам и сильным сторонам. Я готов замечать прогресс на пути реализации целей и вдохновляться им. Я тренирую мой разум отмечать позитивные изменения вокруг меня. Меня радует мой духовный рост. Я выбираю в каждом дне находить повод для радости и гордости за себя. Мой разум и сердце всегда открыты новым достижениям, открытиям и победам. Я готов фиксировать любые успехи в своей жизни и вдохновляться ими. Я умею ценить каждый свой талант и каждое маленькое достижение по дороге к мечте. Я вспоминаю мое третье достижение в моем списке. Я концентрирую мое внимание только на моих победах и достижениях. Я смог достигать моих целей в прошлом. Я смогу повторять мои цели сейчас и всегда. Я человек. Я творец моей жизни. Все мои решения во благо мне и окружающему миру. Я уважаю право каждого на счастье, гармонию и рассвет. Я помогаю Вселенной творить добро, любовь, гармонию, счастье и достаток. Моя энергия направлена туда, где успех, радость и счастье. Вся Вселенная приходит мне на помощь. Я открыт к добру и свету. Я верю, у меня все получится. Каждый мой шаг приближает меня к моей цели. Сегодня будет плодотворный день. Я готов воплощать мечты в реальность, как и тогда, когда я достигал моих целей. Когда я праздновал мои победы, мои решения мудры и во благо всему миру. Я человек. Я рожден Творцом и Победителем. Я Творец. Я Сын Творца. Я иду по жизни с радостью и верой в лучшее. Моя энергия наполняет мир светом и добром. У меня все получается. Я помню мои все победы. Мои победы перед моим лицом. Я молодец. Я достиг моих целей благодаря упорству и вере в себя. И я смогу повторять свои успехи снова и снова. Я горжусь собой и своими достижениями. Я доказал, я умею добиваться успеха. И буду повторять это всегда. Это победы лишь одни из многих в моей жизни. Потому что я знаю, я способен преуспевать снова и снова. Я молодец. Я по праву горжусь тем, чего я добился в жизни. И это только начало. Впереди много поводов для гордости. Я благодарю себя за старание и труд. Я благодарю Всевышнего Живого Творца за мою жизнь. Святая Вселенная и моя вера в себя привели меня к победе. Они приведут меня к победе снова и снова. Это лишь первая ласточка. В
Впереди множество возможностей проявить себя и множество поводов сказать «я молодец». Каждая победа – это опыт, который пригодится снова. Поэтому я знаю, успехи будут повторяться. Я верю в свои способности и таланты. Они помогут мне и дальше достигать новых высот. Я наполняюсь собственной энергией удачи, достатка, любви и счастья. Это дар моей благородной души. Я возвращаю себе частицу Творца, чтобы творить добро мыслями, словами и действиями. Я нахожу успех и исполнение планов во всем, к чему прикасается мой ум и мои руки. Я меняю себя и окружающий мир, наполняя бытие счастьем и гармонией. Мое сердце полно любви, излучая ее тем, кто со мной рядом. В ответ мир дарит мне радость, счастье и успех. Я заслуживаю исполнения желаний за мои добрые дела и помыслы. И Вселенная щедро одаривает меня нужными людьми, благоприятными и счастливыми событиями и удачей. Я притягиваю в свою жизнь истинную любовь, благополучие и счастье, отдавая это миру. Свет и доброта моей души ведут меня от победы к победе. Я созидаю счастье вокруг. Я живу в гармонии с миром и собой. И мир отвечает мне тем же. Моя жизнь полна радости и любви. Я сотворяю мою судьбу, наполняя ее смыслом, счастьем и успехом. Все, к чему я стремлюсь, обретает реальность.